Всем привет, с вами Фред. И Лергу, всем привет. И мы продолжаем играть в голодные игры на карте EA The Source. Всем приятного просмотра, и мы начинаем. Так, все. Да, ребят, я побегу к алмазному шлему сразу. И туда побежали уже люди обоссанные. Нет, я не успею туда забежать. К сожалению. Я надеюсь, мы... Там сзади чел с мечом. С каменным и с алмазным шлемом. А у меня у меня меч один есть, и двое парня. Давай его. А он в сундук убежит. Лутай. Красавчик. Нафига ты его толкнул? Ну, чтоб он не залутал. О, у меня жига был. Умничка. На, держи меч. Ой, меч. Не запомнил. Еще один. О, шлем. Так, главное, когда будет дезматч, не забудь про Так, эту да, нычку. главное, самое главное. Главное, самое главное. О, кольчужные ботинки. Йоу-йоу-йоу. Динамит. Я нашел себе золотые поножи, йоу-йоу. И гриб нашел мухомор, все курить будем. Употреблять. Как это употреблять? Так, ребят, я вижу человека, который забагал текстуру. И я его сейчас убить. Я его убить. Я его убить. О. Я чела убил с алмазным шлемом. Хорош. Вот из этого я молчал так. Сосредоточился, да? Да-да. Мой алмазный шлем увидели и засали с ним. Не дело. Русские не сдаются. Да, я не сдаюсь, бич. Я его убил. Я же не сдаюсь, бич. И ты стрэп. Бум-бум-бум-бум-бум. На тебе. На тебе. Ржандас какой-то подсосик. О, вон ты, вон чел. Убивай его. Макака босса. Ты его убьешь. Я-то его убью, мне помощь нужна, в смысле. Да, я один раз ударил. Точнее, один я его слушал потом. Давай, йоу. Чё ты там бьешь листву? Чё ты там бьешь листву, а? Чё ты там бьешь? На! А ты где? В А лесу? где ты? В лесу что ты делаешь? Вон. Да. На, держи. И ты вот, на, держи, все забирай. Мне ничего не жалко. На, забирай все. Все забирай. Все забирай. О! Я тебе железный слиток один дал. Угу. Дай мне его, я сейчас принесу. А тебе живи. Да. Оп, я тебе же берем. А мне слиточек мой. Да. Дай слиток. Я его скинул. Да, что ли? Да. Молодец. Так я не успею сейчас крафтить, ты что-то знаешь. Чё ты не успеешь скрафтить? Ты в инвентаре можешь скрафтить? Меч? А, меч. А что в инвентаре вообще можно скрафтить? Зажил. Все. И еще это, верстак. И коврик. Да еще много чего. На, меч желез. Не выкидывай! Да вот он, Да не выкидывай! ты успеешь. Фух, успел, чувак. Блин, ты бы успел пойти. Если бы не я... Come on. 4, 3, 2,
everlasting. Call me Mr. Madness. Turn it up and black. Да, ё-моё. Да, ребята, так получилось. Отличная игра. С вами был Фред. И Лерго. Всем до скорой встречи. Удачи всем.